Понятие о слове. Дорогие слушатели, сегодня мы будем говорить о слове. Как вы уже знаете, слово является самой важной, элементарной единицей лексикологии. Лексикология – это наука о слове. Лексикология является тем разделом языкознания, основным предметом изучения которой являются слова, весь словарный состав какого-то конкретного языка. Несомненно, слова играют очень важную роль в любом языке, ведь без слов не мыслим никакой язык. Однако язык не значит одни слова того или иного языка. Хотя слова изучаются и в морфологии, и в словообразовании, но у лексикологии цель изучения слов совсем другая. Для того, чтобы выразить мысли, слова в языке должны находиться в определенных связях и взаимоотношениях. Грамматика устанавливает эти связи между словами. Поэтому слово, как единица лексики, является и единицей грамматики. Каждое слово обладает значением. Под значением мы имеем в виду представление говорящих о явлении действительности или же отношения между предметами и явлениями действительности. Давайте посмотрим, какие основные моменты нашей сегодняшней лекции. Слова могут быть знаменательными и служебными. Знаменательными называются слова, обозначающие предметы, явления, признаки и действия. Они употребляются самостоятельно. Мы также будем говорить об основных типах лексических значений слов. Прямое значение, номинативное значение, фразеологически связанное значение и синтаксически обусловленное значение. Роль лексикологии. Лексикология является тем разделом языкознания, основным предметом изучения которой являются слова, весь словарный состав какого-то конкретного языка. Несомненно, слова играют очень важную роль в любом языке, ведь без слов не мыслим никакой язык. Для того, чтобы выразить мысли, слова в языке должны находиться в определенных связях и взаимоотношениях. Объект изучения лексикологии – это слова, которые рассматриваются в лексикологии с точки зрения их происхождения, сферы употребления и также с точки зрения степени современности. Значение слова. Под значением мы понимаем представление говорящих о явлении действительности или же отношения между предметами и явлениями действительности. Что такое слово? Человеческая речь состоит из слов. На первый взгляд слово воспринимается как звук
или совокупность звуков. Но мы не должны воспринимать слово как звук или последовательность звуков, так как всякое сочетание звуков нельзя называть словом. Так что слово – это определенная последовательность звуков, которая имеет значение, то есть которая обозначает что-то. Знаменательные слова – это слова, которые обозначают только названия предметов, явлений, признаков и действий и так далее. Например, журнал, карандаш, счастье, погода, знаменитый, писать, любить. Эти слова употребляются самостоятельно. Основная часть лексики любого языка, как правило, состоит из знаменательных слов. Служебные слова – это не самостоятельные слова в языке. Предлоги, частицы, союзы. Их употребляют для выражения отношений между знаменательными словами в предложении. Например, Маша живет в Москве. Моя сумка лежит на столе. План выражения и план содержания. Значение обычно относится к содержанию слова, тогда как определенная последовательность относится к форме слова. Каждое слово обладает и формой, и содержанием, то есть план выражения и план содержания. План выражения – это та внешняя форма, без которой мы не можем услышать или увидеть слово. Это его звуковая и грамматическая устроенность. А план содержания – это внутренняя сторона слова, это его смысл, его значение. Понятие – это мысль, которая закрепляет существенные признаки определенных явлений, предметов действительности в сознании человека. Слово в лексикологии может не только назвать данный конкретный предмет, но и понятие. Например, когда мы говорим о слове «книга», мы называем не только ту книгу, которую мы читаем в тот момент, но и всякую книгу вообще. Функция слова. Наиболее важная функция слов в языке – это их назывная, номинативная функция. Прежде всего, при помощи слов мы можем назвать определенные предметы, явления, действия, признаки, отношения. Например, стол, учебник, молоко, дядя и тому подобное. Абстрактные понятия. Бывают и случаи, когда предметы, явления или признаки, называемые данным словом, мы не можем ощутить 5 органами чувств человека. Например, знание, доброта, любовь, информация. Эти слова называют абстрактные понятия. Лексическое значение слова – это его соотнесенность, его связь с определенными явлениями действительности. Под значением мы понимаем отражение представления говорящих
о явлениях действительности, о предмете, качестве, действии и процессе. Каждое знаменательное слово обладает смысловым значением. Это смысловое значение и называется лексическим значением слова. Например, значение слова «мост» – сооружение для перехода через железнодорожный путь. Вода – прозрачная, бесцветная жидкость. Однако, не все слова обладают лексическим значением. Лексическое значение изучается семасиологией. Грамматическое значение слова. Слова, обладающие грамматическими категориями рода, числа, падежа, то есть слова «мост» и «вода» обладают грамматическими категориями, то есть они принадлежат к определенной части речи, к существительному, имеют грамматические категории. Род – мужской и женский род, соответственно, число – единственное, падеж – именительный. Это и есть грамматическое содержание слов, которое в дальнейшем составляет его грамматическое значение. Грамматическое значение изучается грамматикой. Другие значения слова. В качестве единицы языка слово представляет собой единство лексического и грамматического значений. Однако есть и некоторые другие виды значений. Главное и периферийное значение, первичное и вторичное значение, прямое и переносное значение, и также свободное и несвободное значение. Типы лексических значений. Лексические значения слов не одинаковы. Слова, имеющие лексическое значение, отличаются друг от друга самим лексическим значением, той спецификой, которой они проявляют это значение. Согласно академику Виноградову, лексическое значение русских слов можно делить на три основные типа: прямое или номинативное значение, фразеологически связанное значение, синтаксически обусловленное значение. Прямое номинативное значение. Данным видом лексического значения обладают те слова, которые непосредственно отражают явления и предметы объективной действительности и признаки этих предметов. Обычно слова с прямым номинативным значением имеют широкие словесные связи. Поэтому их часто даже называют свободными. Например, красный, рубашка, дом, карандаш, одеяло, лист, стол и так далее. Фразеологически связанное значение.
Данный тип лексического значения слов реализуется только в определенном, часто фразеологическом сочетании слов. Слова с таким значением связаны между собой внутренними закономерностями словарной системы того или иного языка. Как правило, слова с таким значением не свободны. Они используются с другими словами в ограниченном виде. Примеры слов с фразеологически связанным значением. Слова как безысходный, отвратить, пробудить выступают в речи только с определенными словами. Слово безысходный употребляется только со словами тоска, скорбь, печаль, грусть. Слово отвратить только со словами опасность, несчастье, беда, тогда как слово пробудить, как правило, со словами интерес, охота, желание, страсть и так далее. Поэтому, если бы связь слова безысходный, то есть не имеющий конца, определялась предметно-логически, оно могло связаться не только со словами тоска, печаль, грусть, но и с такими словами, как любовь, ожидание, упреки, песня и так далее. Синтаксически обусловленное значение. Под данным видом лексического значения предполагаются слова, являющиеся переносными, особенно оценочными. Этот тип лексического значения реализуется в слове в предикативной или полупредикативной позиции. То есть слово здесь выполняет функцию сказуемого обращения, обособленного приложения. Как правило, слова, обладающие синтаксически обусловленным значением, представляют собой экспрессивно-эмоциональные характеристики явлений объективного мира. Примеры слов с синтаксически обусловленным значением. В качестве примера слова с синтаксически обусловленным значением можно привести объедение, обозначающее очень вкусное, выступающее здесь как сказуемое. Прямое номинативное значение этого слова – неумеренность в пище. Дмитрий Николаевич растолстел, щеки отекли и глаза еле открыты от бездействия и объедения. А твой приятель Толя – лиса, значение хитрый человек. Эх ты, ворона, не заметил, как кошелек украли. Невнимательный человек. Он у нас глава, человек большого ума. Слова с каким-то одним типом лексического значения. В русском языке существуют и такие слова, которым свойственно либо фразеологически связанное, либо синтаксически обусловленное значение. Например, слова кромешный, чреватый, безысходный
Это слова, имеющие только фразеологически связанное значение. Тогда как слова «жаль», «молодец», «блеск», «загляденье» – это слова, которые обладают только синтаксически обусловленным значением. Многозначность или полисемия. Слова, имеющие только одно лексическое значение, называются однозначными словами. Однако, есть и в каждом языке много таких слов, которые обладают не одним, а несколькими лексическими значениями. Такие слова принято называть многозначными, полисемичными. Слово «многозначность», полисемия от греческих слов «поли» значит «много» и «сема» значит «знак», «значение». Например, в слове «рука» можно отметить несколько значений. А. Рука – верхняя конечность человека от плеча до пальцев. У меня болит рука. Б. Почерк, подпись. У вас неразборчивая рука. В. Тот, кто способен оказать помощь. Ваня, своя рука. Прямое и переносное значение. Не все значения многозначного слова одинаковы. Одни являются первичными, основными, а другие считаются вторичными, так как они развиваются из основных. Например, в слове «рука» основным будет значение верхняя конечность человека от плеча до пальцев. У меня болит рука. Первичное значение слова принято называть прямым значением, а вторичное – переносным значением. Переносное значение слова всегда можно объяснить через прямое значение, тогда как прямое значение часто необъяснимо, немотивировано. Многозначность, как правило, возникает в результате переносного употребления слов. Итак, наличие нескольких лексических значений у слов называется полисемией. Первичные значения бывают немотивированными, а вторичные – мотивированными, объяснимыми. Итак, нам известно, что значение – один из важнейших элементов каждого слова, и лексическое значение проявляется в слове по-разному. Когда мы изучаем значение слова, мы должны говорить о различных типах лексических значений слов. Прямое и косвенное значение, многозначность, омонимия, синонимия и антонимия. Об омонимах, синонимии и антонимии мы поговорим в нашей следующей лекции.